Экспедиции в царство зверей. Лес. Сокровищница больших и малых чудес. Зеленая вселенная, все секреты которой откроются нам еще не скоро. Звериный рай и одновременно враждебное царство теней. Мы познакомимся с разнообразными историями его обитателей, проследив за ними с лета до зимы. Мифы леса. Борьба за свет. Фильм Яна Хафта. Лес объят огнем. Адская напасть, жертвами которой ежегодно становятся тысячи лиственных и хвойных деревьев. Крупные лесные обитатели пустились в бегство. Крохотным остается либо отступить, либо умереть. Некоторые укрылись в своих убежищах. Здесь они спасутся от огненного жара, но не от удушающего дыма. Гектары леса превратились в пепел и головешки. Кажется, что здесь не осталось ничего живого. Некогда величественная муравьиная крепость теперь похожа на груду угля. Листья высохли, тяжелые гусеницы падают на землю. Они становятся легкой добычей для муравьев, которые благополучно пережили лесной пожар в недрах своего муравейника. Обгорелая гусеница – желанное детское питание для нового поколения лесных муравьев. И семейство лесных мышей без проблем пересидело пожар подземелья. Мышка-мать смогла унести свое потомство в надежный удаленный отсек своих разветвленных владений. Уже через несколько дней после Великого пожара природа начинает приходить в себя. За несколько лет лес преобразился. Теперь он может похвастаться прежним видовым разнообразием. Пожар проредил густую лесную крону. Свет и тепло смогли достичь земли. Теперь лесная почва покрыта сочными травами и кустарниками. Это хорошее укрытие для олененка, который ждет свою мать. Олененок осторожно следует за своей матерью. А вот молодые лисята тем временем стали уже куда самостоятельнее. Скоро они будут подыскивать себе собственные владения. Но в лисьей норе все еще располагается детский сад.
ролевые игры, тренировка челюсти и потасовки. Так маленькие хищники готовятся к тому, что их ждет потом. Пара черных аистов свила гнездо на большой высоте. Нора уже не может сдержать любопытных лисят. Лисята уже скоро расправят крылья, а черные аисты только начинают обзаводиться семьей. Открытые леса со старыми деревьями и лугами – идеальный детский сад и для оленей. Такие деревья, которым не одна сотня лет, так просто не повалишь. Лесной пожар уж точно с ними не совладает. Их может подточить только время. С возрастом деревья становятся дряхлыми и ветхими. Это среда обитания самых крупных местных насекомых, среди которых жук-олень. Эти редкие существа обитают только в таких солнечных местах, как это. У древесной раны, близ кроны, армию насекомых ждет свежий дубовый сок, траурницу и большого дубового усача. И шершни заинтересовались сладким напитком. Дрожжевые грибки превращают выступающий древесный сок в своего рода пиво, которое отчаянно защищает жук-олень. Но перевес на стороне шершней, и они, в конце концов, вынуждают его отступить. Тем временем лес бурлит насекомыми, что делает его идеальной средой обитания для белого аиста. Ранним летом лесные луга превращаются в цветущее море, кишащее саранчой и другими хрустящими вкусняшками. В каждом гнезде на аистовом дереве стоят почти оперившиеся птенцы, дожидающиеся возвращения своих родителей и следующей кормежки. Но аист-отец не всегда приносит пищу. Какое разочарование! У подножья аистовых деревьев растут лесные цветы, в том числе лилия кудреватая. Только в тех лесах, где кроны деревьев даже летом не образуют непроницаемый лиственный полог, эти лилии раскрывают свои тюрбанчики. Царица среди лесных цветов, Венерин башмачок, орхидея, для которой эти леса являются родными. Такие редкости, лишившись солнечного света, быстро исчезают. Как и ясенец, который в летнюю жару, произрастая на открытой известковой лесной почве, источает сладкий лимонный аромат.
Вновь открыт кабаний купальный сезон. Молодые благородные олени-самцы большими стадами странствуют по лесам, только если между ними нет раздора. Лани тоже бродят по лесным лугам. Лесные и луговые травы придают сил подрастающим детенышам и растущим рогам их отцов. У жука-оленя на старом дубе забот хоть отбавляй. На этот раз он противостоит целому рою пчел. И это еще не самое страшное. Появился соперник. Он тоже хочет поживиться вкусным соком. Пока победитель утверждает себя хозяином источника, проигравший подвергается переработке. Фулига гнилостный, гриб-миксомицет-слизевик, состоящий из одной единственной клетки, впитывает в себя его мягкие ткани. Здесь посредством грибов, червей, тысяченожек и других крошечных лесных жителей все растительные и животные останки разлагаются. Все, что валяется в лесу, на что-то досгодится. Но переработка останков происходит не только на земле. Древесные грибы растут на верхних этажах. Они испускают мириады спор, которые попадают на другие деревья. Грибные мушки используют грибы в качестве яслей. Самцы в танце завлекают партнерш. Между прочим, мертвое дерево, усыпанное грибами, это символ древнего леса. В наши дни наличие мертвой древесины является мерилом естественности леса, показателем того, что человек не распоряжается в нем. Однако даже в самом нетронутом лесу животных будет совсем немного, если над ними сомкнется густая лиственная крона, почти не пропускающая свет. Быть может, белый аист стал бы более подходящим символом нетронутого леса, ведь он может благополучно заботиться о потомстве лишь там, где есть мозаика лугов, кустарников и групп деревьев, а вместе с ними и целая армия других животных и растений. Середина июля. Молодым аистам пора отправиться в первый полет. Успех. Теперь и до грядущего путешествия в Африку недалеко. В отличие от аиста, ястреб-перепелятник вольготно чувствует себя в густом лесу. Самец, поймавший певчую пташку, ждет самку.
Птенцы должны понаблюдать за тем, как их мать разберется с этим хитроумно завернутым подарком. Наконец, самец приносит и им в гнездо маленькую лесную пташку. Под гнездом ястреба-перепелятника на стволе ели из-за морозов и жары вскрылась кора. Из коры сочится клейкая смола, настоящая аптека для лесных муравьев. Рабочие собирают засохшую смолу и по кусочкам переносят ее в свой муравейник, где она будет препятствовать росту грибов. Жидкая смола играет роль антибиотика. Она способна вдвое увеличить продолжительность жизни муравья. Однако посещение аптеки чревато серьезным риском. Увязнуть в лужице смолы. Такие драмы миллионы лет назад разыгрывались в ископаемых лесах, давно скрывшихся в недрах земли. Таким образом, маленькие насекомые попадали и до сих пор попадают в свои стеклянные гробницы, на очень долгое время защищенные от распада. Помимо муравьев, мухи также часто становятся жертвами источающих смолу деревьев. В летних лесах они встречаются так же повсеместно, как и муравьи. Большинство насекомых появляется в лесу лишь в определенное время года, но и такие крупные животные, как благородный олень, первоначально не проводили весь год на одном месте. Древние пути миграции каждый сезон уводили крупных травоядных животных за многие сотни километров к более изобильным пастбищам. Молодых лисят все реже удается увидеть у их логова. Их потасовки пробудили любопытство в ланях. До последнего ледникового периода эти маленькие родственники благородного оленя обитали и в наших лесах. Потом они исчезли и были вновь разведены здесь лишь в средние века. Там, где много едоков, навоза всегда в избытке. Многие десятки видов жуков специализируются на том, что оставляют после себя крупные животные. Чуткие сенсоры на усиках направляют навозного жука по лесу вслед за едва уловимым запахом. Вскоре целая жучиная компания готова приняться за трапезу.
В лесах, где навозных жуков много, истребителей насекомых тоже немало. Среди них жабы-коровницы. Навоз послужит не только обедом для жуков. Миллионы таких шариков укатятся далеко, в разные стороны, чтобы стать детским питанием для жучиного потомства. По крайней мере, если странствующего жука никто не сбросит со счетов. Кромка леса не всегда так отчетливо видна, как это бывает на побережье. Но будь она зрелищна или же незаметна, у всех лесных кромок есть одна общая черта. Они становятся средой обитания особенно большого числа животных, так как там светлее и теплее, чем в глубине леса. Видовое разнообразие особенно заметно по изобилию мира насекомых. Один из крохотных лесных обитателей устраивает летом совершенно особенное представление. Светляки, точнее мужские особи светляков, зажигают в вечерних сумерках свои фонарики. Наконец, они начинают полет, представляющий собой обряд ухаживания. Словно летучие искорки, странствуют они в летние ночи в поисках самок, готовых составить им пару. Наконец, у черных аистов появилось потомство. Черные аисты растят своего птенца на месяц дольше своих старших родственников, белых аистов. Сейчас для птиц в лесу выбор насекомых особенно богат. В первые недели жизни птенцов их кормит почти исключительно самец, дабы самка могла восстановить свои силы. Затем они будут кормить их сообща. Однажды может возникнуть миниатюрная просека, когда старое дерево, пустое, поросшее грибами, рухнет на землю. Гораздо больше света в лес приносят бури, которые могут валить деревья целыми группами. В кратчайший срок освободившиеся лесные пространства вновь заселяют животные и растения. Кабаны охотно выискивают такие открытые места, чтобы поискать себе что-нибудь съестное. Многие обитатели лесных прогалин странствуют между мирами.
Покинув свой курган под солнцем, лесные муравьи формика отправляются в далекие походы, даже во мрак лесной чащи. Там встречаются создания, которые предпочитают лесной сумрак. Например, подъельник обыкновенный, цветущее растение, не имеющее зеленой листвы и переваривающее подземные грибы. Черная синица московка и ее главнейший враг воробьиный сыч тоже обитают в более густых лесных закоулках. Когда-то подобные бесплодные пространства с немногочисленной флорой и фауной встречались редко, так как крупные лесные травоядные обитали повсеместно, разве что были места, где было слишком влажно, или же уклон поверхности был слишком велик, что делало источники корма непригодными для питания. Когда искусные охотники каменного века истребили великие стада, равновесие нарушилось. Численность многих таких животных резко сократилась, или же они исчезли навсегда в котелках и желудках наших предков. Так возникли легендарные германские чащи, о которых сообщали летописцы Римской империи. Тогда якобы существовали такие деревья-великаны, под корнями которых можно было проехать на коне. Но и здесь природа нашла выход из положения. Крохотные создания умеют довести великанов до краха. Жук-караед, длина тельца которого составляет всего несколько миллиметров, за одно лето размножается такими темпами, что способен уничтожать целые леса. Культивируемые леса и леса на горных склонах, в которых часто встречаются хвойные деревья, не так резистивны, как смешанные леса. Слабая устойчивость к загрязнению окружающей среды также является одним из уязвимых мест монокультурных хвойных лесов. Поэтому жукам-караедам тут раздолье. Когда сброшена хвоя и корни высохли, влага навсегда покидает некогда зеленый еловый лес. Остается лишь гигантское кладбище деревьев, как здесь, в Баварском лесу, чего никогда бы не произошло в период расцвета больших диких стад. Неужели лесу и его обитателям уже не на что надеяться? Солнечный свет вновь быстро превратил территории, усеянные остовами мертвых деревьев, в природный рай. Такие растения-первопроходцы, как чистец, дарят нектар, и повсюду слышится жужжание шмелей. Насекомые одними из первых заселяют опустошенные земли. И даже там, где нектара в избытке, случаются потасовки. При таком изобилии насекомых певчие птицы, например, обыкновенный жулан, могут подкормить свое потомство. За несколько лет в некогда голом лесу, усыпанном опавшей хвоей и листвой, вырастает зеленый ковер маленьких деревьев, трав и папоротников.
Между деревьями, пережившими катастрофическое нашествие жуков, возник лес в миниатюре. Под его защитой снует звериное сообщество, объединившее множество разных видов. Под древесным пнем лесная мышь уже в третий раз за этот год выращивает потомство. Хищники позаботятся о том, чтобы мыши не заполонили лес. Середина августа. Молодые благородные олени по росту уже почти догнали своих родителей, но еще не избавились от своего пятнистого детского наряда. Сейчас олени сбрасывают со своих рогов мочало, бархатистые покровы, ставшие ненужными после окончания роста пантов. Каждый год рога вырастают заново, за 3 недели периода гона. Но это монструозное боевое приспособление оленю еще предстоит опробовать. А вот орудие жука-оленя бездействует уже с начала лета. Однако его череп еще может принести пользу. Такая пустая голова может заинтересовать муравьев из рода темноторакс, крошечных даже в сравнении с мухой. Пища, личинки муравьев и куколки – все доставляется сюда и будет храниться в голове жука-оленя. При жизни голова у него никогда не была так забита, как сейчас. Сентябрь. На деревьях созревают плоды. Лишь из крошечной части того, что упадет с материнского дерева, вырастут большие деревья. Дождь из лесных плодов представляет опасность для малышей. Для животных покрупнее это настоящий подарок. Большинство семян и плодов оказывается в голодных желудках лесных обитателей. Кабанам их нужно как можно больше, чтобы к зиме нагулять жирок. Благородные олени-самцы уже почти повсеместно прекратили прием пищи. С первыми прохладными осенними ночами начался период гона. Самок это пока не интересует. Главенствующий самец сейчас полностью во власти своих гормонов. Он постоянно выискивает самок, которых можно добавить к своему будущему гарему. Если самка упорствует, ее будут преследовать до тех пор, пока она не подчинится. В начале октября деревья демонстрируют свои пестрые наряды. Ветви кустарников сгибаются под тяжестью спелых плодов. Цвета служат дорожными указателями. Умеренная палитра, как у синего терна, предназначена для млекопитающих. Красные семенные капсулы бересклета европейского адресованы миру птиц. Но не для всех осень – время сытости. На последних зеленых пятнышках на листьях клена теснятся стада тли. Здесь они еще могут пить сладкий растительный сок.
Уже через несколько дней зеленые островки исчезают, и источники сока пересыхают. Для тли это катастрофа. Колонны голодной тли маршируют вверх и вниз по стволам деревьев. Но их поиски других источников пищи тщетны. В конце концов, вся листва становится желтой. Тля отправляется в последний путь. Для тли осень — это конец всего, как и для большинства других лесных насекомых. Для мышей же осень, наоборот, благая пора. Большая часть буковых орешков, кленовых семян, желудей и других лесных плодов оказывается в хранилищах ее норы. Древесные корни, между которыми мыши запасают свои сокровища, состоят в тесном партнерстве с грибами. Их плодовые тела — яркие провозвестники осени. Более 3000 видов грибов ведут в наших лесах неприметную жизнь, до тех пор, пока из земли не выберутся на поверхность их плодовые тела, которым отпущен недолгий жизненный срок. Их единственная задача — выпустить на волю споры, чтобы распространить по лесу свой генотип. Странные, причудливые создания. Они не животные и не растения. Вот и окутали землю первые осенние туманы. Оленей гон достиг своей высшей точки. Ежегодно в это время в наших лесах разыгрывается один из величайших спектаклей в мире животных. Главенствующий самец собрал солидный гарем, и тут появляется соперник. Молодые олени наблюдают за происходящим, стоя на прогалине на безопасном отдалении. Сначала эти колоссальные существа демонстрируют свою светлую сторону, пытаясь понравиться друг другу. Но дело доходит до дуэли.
Пока два мощных самца увлечены своим поединком, подкрадывается самец послабее, дабы воспользоваться шансом. Он знает, что у него есть считанные минуты на то, чтобы спариться без помех со стороны главенствующего самца. Противники равны по силе, поэтому поединок длится добрых полчаса. Этого третьему самцу в стаде достаточно для того, чтобы передать свои гены некоторым самкам. Но большинство самок достанется тому, кто выйдет из этой дуэли победителем. К концу октября период гона заканчивается. Олени постепенно возвращаются к своему обычному распорядку дня. Они будут обдирать кору, обгладывать молодые деревца, заботясь таким образом о своей среде обитания. Лесники говорят, что так дикие животные вредят лесу, но на самом деле это отражение живого взаимообмена между лесом и его обитателями. Ноябрь. Цвета осени поблекли. Близится зима. Лес вновь оглашается кличами. Кабаны устраивают поединки. Схватились два самца. И вновь идет борьба за право оставить после себя потомство. Победитель не определился. Леса Центральной Европы. Только в Германии леса занимают более 11 миллионов гектаров. Это равноценно совокупной площади Баварии и Баден-Вюртемберга. Но уже почти не осталось некультивируемых лесов, в которых водились бы стада крупных травоядных животных. Однако эксперименты в заповедных областях указывают на то, что многие крупные животные могут и сегодня благополучно существовать по соседству с нами. Например, приспособленные к жизни в дикой природе быки, потомки истребленных туров. Постепенно приходит понимание того, что лесу требуются партнеры в дикой среде, которые позаботятся о том, чтобы свет и тепло могли проникать в его недра. Только тогда он вновь станет изобилующей видами средой обитания, какой был когда-то. Декабрь. Лес опять оказался в прочных оковах льда и снега. Молодая лиса может теперь сама позаботиться о себе. И, возможно, она уже скоро обзаведется собственной семьей. Где-то на лесной просеке.